Небольшое пополнение в мой кабинет, и сейчас я вам покажу, что прикупила. Из нового это мой костюм, уже, кстати, третий. В них так удобно работать, поэтому теперь не снимаю. Кашпо, которое по тематике очень подходит в мой кабинет, и купила я его для вот этого цветочка. Натуральная ароматическая свеча в кокосе также идеально вписывается в интерьер. Ну а следующий лот это бра. Ну и вот такой красавчик будет украшать мою фотозону, точнее их будет два. Думали, выбирали же вместе с вами. Да, может быть уже есть это у многих, но как раз таки в мой природный такой интерьер вот эти бра впишутся идеально. Скоро вместе с вами будем создавать тут красивую фотозону.